Установка лобового дефлектора стрелка 2 на стойку на BMW X4 первого поколения, для того, чтобы когда вы работаете дворником с грязной водой, она не переходила на боковые стекла. Вот у этой BMW, к примеру, проблема именно вот здесь вот. Перед установкой мы, конечно, все протерли спиртовой салфеткой. Установка начинается именно от родного, от родной лобового дефлектора стоит. Прямо с самого края. С двух сторон обязательно разглаживайте. Прямо вот именно снизу и сверху. И здесь как раз стрелка 2, именно вот это место перекрывает, чтобы вода пошла дальше на крышу. Вот, под палец, и вода пойдет дальше, а не будет именно здесь проходить. Обязательно разглаживаем. Водительская сторона установлена, теперь пассажирская. Все то же самое. Начинаем снизу, именно где начинается родной лобовой дефлектор. Вот он идет. Именно разглаживаем. Конечно, все это надо будет теплее стоять. В инструкции все сказано. Если нужно, мало подержать чуть подольше. Или уже рукой было загнуть заранее. Стрелка 2 установлена